Наамане. 나아만이라는 군대 장관이 있었어요. Был, значит, великий полководец Нееман, 근데 이 사람이 나병이 걸린 겁니다. но он болел проказой. 겉은 굉장히 화려한 옷을 입고 있어요. Внешне он был одет очень дорого и богато. 군대 장관이니까 얼마나 화려한 갑옷을 입겠습니까, 그렇죠? Представляете, если он был полководец целого войска, насколько его наряды были роскошными. 근데 그 갑옷의 안쪽에는 살이 썩어 들어가고 있는 거예요. Но за этой роскошной одеждой скрывалась болезнь проказа. 이 나아만은 하나님을 떠난 인생을 대표하는 사람입니다. Нееман – это человек, который жил без Бога. 세상 사람들의 인생을 한번 보세요. Посмотрите на жизнь неверующих. 그 겉은 화려합니다. Внешне они выглядят роскошно и богато. 다 성공하고 막 많은 것을 얻고 막 멋있게 살아가죠. То есть кажется, что живут успешной и роскошной жизнью на взгляд 돈도 человека. 많고 И денег много, 공부도 많이 하고 и образованный, 성공도 и 하고 успех имеют. 인생을 누리고 있죠. То есть живут и довольствуют в этой жизни. 하지만 그 속은 어떨까요? Но какова же их жизнь внутри их? 하나님을 잃어버린 상태가 된 겁니다. Они живут жизнью без Бога. 그 인생에 하나님이 없어요. В их жизни нету Бога. 그리고 눈에 보이지 않는 사단의 권세에게 사로잡혔다라고 성경 И 말씀하세요. Библия говорит, что жизнь таковых находится в плену сатаны, который не видим взглядом плотским. 원죄로 말미암아 심판받을 수밖에 없는 상태예요. Из-за первородного греха обречены на суд Божий. 성경은 정확하게 뭐라고 말씀하시냐? 영적 사망 가운데 던져졌다 이렇게 말씀하세요. Библия очень четко говорит про жизнь таких людей, что они находятся в законе греха и смерти. 그러니 나아만하고 완전 똑같죠. Точно такое же состояние, как и у Неемана. 하나님은 오늘 이 성경 본문을 통해서 우리에게 그걸 보여주시는 겁니다. И Господь сегодня через Библию и показывает нам это состояние. 근데 되게 재밌는 게 있어요. Но есть очень интересное. 여기 보면은요. 5장 1절에 이렇게 돼 있어요. В 5 главе 1 стихе говорится: 그의 주인 앞에서 크고 존귀한 자니 이는 여호와께서 전에 그에게 아람을 구원하게 하셨음이라 이래 돼 있습니다. у господина своего и уважаемый, потому что через него дал Господь победу сириянам. 이 나아만이라는 사람을 하나님이 준비하셨다라고 말씀하십니다. В Библии говорится, что Господь влиял на жизнь Неемана. 아주 싸움을 잘하게 하신 거죠. Для того, чтобы он стал полководцем, который умеет вести хорошо битву. 그래서 최고의 자리에 오르게 한 겁니다. И сделал так, чтобы Нееман, он стал предводителем целого войска. 그런데 자기 힘으로는 해결할 수 없는 문제 턱 걸리게 만들어 버리신 겁니다. Но Господь сделал так, чтобы он не смог решить проблему своими силами. 그렇게 하나님은 나아만이란 인생을 준비하신 거예요. То есть вот так Господь готовил Неемана к чему-то. 근데 거기에다가 하나를 하나님 더 준비하십니다. Но еще Господь плюс к этому готовил 무엇을 준비하셨냐? что? 한 소녀를 준비하신 거예요. Он подготовил маленькую девочку. 이 소녀는요, 나라도 잃어버렸어. Эта девочка, она попала в плен. 이 아람에게 이스라엘이 멸망당하면서 포로로 끌려온 사람 중에 하나입니다. Когда сирияне напали на Израиль, эта девочка попала в плен. 그런데 이 완전 성공한 나아만 옆에 이 연약한 소녀를 하나님이 두신 겁니다. Бог сделал такой союз, что великий полководец, который имел успех, встретил девочку, которая была пленницей того государства. 이 나아만은 세상에서 성공한 권력자. Нееман, который в этом миру имел успех и власть. 하지만 절대로 해결할 수 없는 나병이라는 질병에 걸려 있는 사람. Но, несмотря на это, он был тот, который болел проказой. 이름이 나오지 않는 이 소녀는 이스라엘에서
포로로 잡혀온 사람. Но девочка, о которой в Библии говорится, даже ее имени не написано, но она была пленницей сирян. 하지만 하나님이 누군지 알았던 한 사람. Но Бог знал, кто она. 하나님은요, 요 두 사람을 준비하신 И 거였어요. вот Господь приготовил двух людей. 그래서 결국은 뭘 우리에게 보여주십니까? 복음의 능력이 무엇인지를 보여주십니다. И в итоге Бог показывает нам, что есть сила благой вести. 나중에 이 나아만이요, 저 이스라엘 왕에게 찾아갑니다. В последующем Неиман идет к царю израильскому 나병을 고쳐달라고 부탁해요. и просит, чтобы он исцелил его от проказы. 그때 엘리사를 만나게 됩니다. И был пророк Елисей. 그리고 요단강에 가서 몸을 7번 씻었는데 나병이 나와버렸어요. И по слову пророка Неиман окунулся в воду Иордана 7 раз и вышел исцеленным. 겉으로는 모든 인생의 축복을 누리는 것처럼 보이지만 영적 사망 가운데 빠져있는 이 세상. Значит, Неиман – это прообраз этого мира, который кажется, что имеет все и успех, и богатство, а духовно находится во вратах смерти. 하나님은 그런 세상 살리시려고 저와 여러분들을 복음을 깨달은 한 사람으로 준비하신 것입니다. И Господь, чтобы спасти этот мир, приготовил нас как одну из вот этой девочек. 여러분들의 인생이요, 이 속에서 보여져야 돼요. И наша жизнь должна открыться нам именно через вот такую призму или завет. 저는요, 옛날부터 하나님 앞에 질문이 많았어요. Раньше у меня к Богу было много вопросов. 하나님, 우리 아버지는 왜 이렇게 돈이 없습니까? Господь, почему у папы нету денег? 하나님, 우리 할아버지도 왜 이렇게 돈이 없습니까? Господь, почему у деда нету денег? 우리 엄마도 왜 이렇게 돈이 없습니까? Почему у мамы нету денег? 저는 왜 용돈이 없습니까? Почему у меня нету денег на расход? 이게 제 질문이었어요. 하나님한테 하는 질문. У меня всегда к Богу были вот такие вопросы. 인생이 재미도 없고 Не было интереса в жизни, 왜 살아야 되는지도 не 모르겠고 знал, для чего живу. 나중에 좀 커가지고 대학을 가고 나니까요. 공부도 안 돼. После того, как вырос, поступил в универ, и учиться не получалось. 나름대로 최선을 다해봤는데 뭐 되는 게 없어, 인생이. Сколько бы я ни старался, ничего не выходило в жизни. 그래서 저는요, 진짜 정말 가치 없는 인생이다, 이런 생각 많이 했어요. Я очень много размышлял про свою жизнь и думал, жизнь, которая не имеет никакой ценности. 그러는 와중에 아버지가 사업이 왕창 망한 거예요. И вот, находясь в таком состоянии, в тот период бизнес отца пришел к совершенному краху. 안 그래도 돈이 없는데 대출 받아서 사업을 했는데 쫄딱 망한 거예요. И так-то у пастыря в семье не было денег, а еще для бизнеса отец взял кредит, бизнес рухнул и вообще пришел крах. 그러니까 완전히 빚더미 위에 올라앉은 거죠. И их семья стала жить в долгах. 저는요, 진짜 인생이 너무 힘들었어요. На тот момент мне было очень-очень тяжело. 야, 이거 살아야 되나, 이런 생각이 들 정도로. Настолько было тяжело, что пастырь думал, надо ли вообще жить. 저 교회 다니고 있었거든요, 그때 В 당시에. то время я ходил в церковь, 행복하지가 않은 거예요. оно был очень несчастливым. 뭐 맨날 말씀에서는 감사하라 그러는데 감사할 게 하나도 없어. Пастырь, в то время пастырь с кафедры говорил, что нужно благодарить, но мне на тот момент не за что было благодарить. 아니, 인생의 10가지 중에 하나라도 잘 되는 게 있어야 그래도 그나마 감사할 거 아니에요. Нужно хотя бы, например, из 10 планов жизни, ну что-то совершилось, за что было бы благодарить. Но и этого не было. 그래서 저는요, 솔직히 말하면 하나님께 감사 헌금이라는 걸 잘 안 드려봤어요. И если честно сказать, я не приносил приношения благодарения Богу. 왜? 감사할 게 없어. Почему? Потому что не за что было благодарить. 우리가 자칫 잘못하면은요, 우리 인생이 이렇게 보여요. Мы можем ошибаться, когда смотрим на свою жизнь. 되는 건 아무것도 없고
ничего не получается, 늘 문제와 어려움만 오는 것처럼 보이고 приходят только проблемы, страдания, 경제적으로도 너무 힘들고 финансовая затрудненность. 기도는 해보지만 응답도 안 되는 것 같고 Вроде и молимся, ответа нету, 미래도 보이지 않고 не видим будущее, 소망도 없는 것 и 같고 надежды, кажется, нет. 그러니까 인생이요 재미가 없어. 교회를 다녀도 И поэтому даже ходя в церковь, нету интереса в жизни. 예수를 믿어도 행복하지가 않아. Даже веря в Иисуса, не счастливы. 우리가 우리의 현실을 보잖아요. 이렇게 뭔가 불신앙에 빠질 수밖에 없습니다. Когда мы смотрим на нашу реальность, мы просто вынуждены впадать в неверие. 그래서 우리는 이 현실 앞에서 반드시 이걸 봐야 되는 겁니다. Но даже в этой реальности мы должны видеть вот это одно. 하나님의 약속이 담긴 하나님의 말씀을 볼 수 있어야 되는 거예요. Мы должны видеть Слово Божие, в котором сокрыт завет Божий. 하나님의 약속이 담긴 말씀을 뭐라고 하냐면 언약이라고 합니다. Что мы говорим Словом Божьим завет? Мы говорим, что это завет, который, несомненно, исполняется. 많은 사람들이 한 가지 착각하는 게 있어요. Многие люди заблуждаются. 예수를 믿으면 우리 인생이 성공한다라고 생각해요. Думают, что если будут верить в Иисуса, в их жизнь придет успех. 물론 맞습니다. Конечно, это так, но 근데 성경에서 말하는 최고의 성공은 바로 이것입니다. истинный успех, о котором говорит Библия, заключен в том, что 성경이 말하는 최고의 성공은 바로 구원입니다. истинный успех, о котором говорит Библия, это спасение. 하나님은 처음부터 예수를 보내시겠다 하셨어요. Ведь Господь с самого начала сказал, что пошлет Иисуса. 그가 우리를 위해서 죽으실 것이다 И 약속하셨어요. дал обещание, что Иисус умрет за нас. 사단의 머리를 깨트릴 것이다 말씀하십니다. И дал слово Господь, что разрушит дела сатаны. 다른 이유는 없습니다. Нет других причин. 예수를 믿음으로 구원에 이르게 하시겠다는 것입니다. Потому что через веру в Иисуса человек получает спасение. 이 예수 그리스도를 통해서 우리의 모든 죄악의 문제를 끝내시겠다는 거예요. И через веру в Иисуса мы получаем свободу от всех грехов. 모든 사단의 권세 깨트려 버리시겠다는 И 겁니다. через веру в Иисуса мы получаем свободу от плена сатаны. 그래서 결국은 우리로 하여금 천국에 이르게 하시겠다는 겁니다. И в итоге, благодаря этому, мы идем в Царство Небесное. 그게 바로 하나님이 주신 약속이에요. Это и есть обещание, данное Богом. 이 참된 성공의 비밀을 아는 자에게 하나님은 인생의 축복도 허락하시는 겁니다. Тот, кто знает истинный успех, Господь даст и успех в этом миру. 물론 그 인생의 축복이라는 것이 경제적 축복일 수도 있어요. Это может быть финансовое благословение. 근데 솔직히 말하면 하나님이 저희 집에는 이거 잘 안 주시더라고요. Но, знаете, честно говоря, почему-то в семью пастыря Бог не дает вот это финансовое изобилие. 하나님이 저희 가문에만 어떤 축복을 주셨냐? 전도의 축복을 주셨어요. Но какое благословение Господь дал всему роду пастыря? Благословение благовестника. 그 저희 어머니가 다니는 교회가 한 150명 정도가 모이는 교회예요. Значит, мама посещает церковь, где прихожан примерно 150 человек. 근데 이 교회가 처음 시작될 때, 개척됐을 때, 그때 가장 먼저 등록한 가정이 저희 가정이었어요. И когда была основана эта церковь, самая первая семья зарегистрировалась, это была наша семья. 저희 아버지, 어머니, 저 이렇게 세 사람이 첫 성도였어요. 이 교회. Мы были первыми 교회. верующими в той церкви, я, мама и папа. 저희 어머니는 저 안성에 있는 교회 다니시거든요. Мама ходит в церковь, которая находится в районе Ансонг. 그런데 저희 어머니, 하나님이 저희 어머니를 얼마나 축복하셨는지 만나는 사람마다 복음 전하는데 막 영접하고 다 돌아오는 거예요.
Насколько же Бог благословил мою маму, что с кем она не встречалась, проповедовал благую весть, и они все становились прихожанами церкви. 그래서 150명이 모이는 교회인데 그 중에 절반은 저희 어머니가 전도하셨어요. И собралось в этой церкви 150 человек, и половина из них это верующие, которым проповедовала мама пастыря. 아버지나 어머니나 돈 버는 데는요, 진짜 꽝이라 꽝. Значит, 몰라, 전혀 몰라. и если посмотреть, да, у родителей пастыря нету способности, что ли, зарабатывать денег. 버는 건 못하는데 잃어버리는 건 최고예요. Да, они вот не способны зарабатывать, а вот потерять они как на первом месте. 근데 희한하죠? 전도의 축복. Но очень интересно, благословение благовестника. 어디 가서 돈은 못 벌어오는데 영혼은 잘 데려와. Пойдут и не могут зарабатывать денег, но зато приводят души людей к спасению. 하나님은 나라가 멸망당하고 포로로 끌려간 그곳에서도 생명이 살아나는 역사를 이루신 겁니다. Несмотря на то, что Израиль был пленен сирийцами, Бог все-таки поднимает движение спасения, движение жизни. 하나님의 살아계심을 알고 복음의 능력을 아는 자를 통해서 하나님은 전도의 역사를 이루어 가십니다. Тот, кто знает то, что Бог живой и знает силу благой вести, Бог поднимает движение проповедования. 이 자리에 계신 우리 귀한 성도님들, 하나님 주시는 경제의 축복 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы все присутствующие здесь верующие имели благословение финансовое. 거기에 더해서 하나님 주신 전도의 축복 또한 누리시기 바랍니다. И плюс к этому благословение благовестников. 사실 여기 한국까지 오셨다는 것은 더 나은 삶을 바라고 오신 거잖아요. Мы ведь все приехали в Корею для того, чтобы жить лучшей жизнью. 뭐 우즈벡에서도 오셨고 뭐 러시아에서도 우크라이나에서도 오셨고 다 오셨잖아요. Приехали сюда из разных стран: Узбекистан, Украина, Россия. 사실 제일 큰 거는 이거죠. 경제적인 축복을 바라고 오신 거 아닙니까? Приехали с целью получить финансовое благословение. 하나님 주시는 경제 축복 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы получили финансовое благословение, данное Богом. 세상 사람들은요, 내가 열심히 일하고 최선을 다해야지만 경제 축복 누린다고 생각해요. Люди в миру думают, что финансовое благословение приходит от усилия и усердия человека. 물론 맞습니다. Конечно, это так. 정답입니다. Это правильный ответ. 근데 문제가 하나 있어요. Но есть одна проблема. 성경은 우리 인생을 좀먹는 도적이 있다고 말씀하시거든요. Библия говорит, что есть вор. 여러분들의 모든 것을 빼앗고 죽이고 멸망시키려는 존재가 있다는 겁니다. Есть тот, кто пришел, чтобы украсть, убить и погубить. 그래서 하나님은 이 그리스도 예수 안에서 이 사단의 권세를 깨뜨리시고 하나님께서 본인이 직접 우리와 함께 하시겠다 약속하신 겁니다. И поэтому Бог говорит, что придет Иисус, который разрушит дела сатаны, и Бог будет вместе с нами. 그리고 여러분들의 인생을 축복하시겠다고 И 약속하셨어요. именно Бог благословит нашу жизнь. 그러니 그리스도 예수의 언약을 알고 하나님과 함께하는 축복을 누리는 인생 하나님 축복하십니다. И тот, кто знает завет об Иисусе Христе и с кем пребывает Господь, именно такого человека Бог благословляет. 먼 타국까지 오셨는데 한국에서 열심히 일하고 최선을 다해서 살아가는 것도 중요하지만 하나님께 예배드리는 이 시간 절대 놓치지 마시기 바랍니다. Конечно, мы приехали из далеких стран, чтобы зарабатывать, но не упустите вот это время служения, когда Бог вместе с нами. 또한 가장 중요한 것은 하나님이 여러분들을 전도 때문에 부르셨다는 사실. Но самое главное, запомните, что Бог призвал нас ради благовестия. 예전에 한번 필리핀에서 아가씨 하나가 저희 교회 남자 성도님한테 시집 오러 온 거예요. Значит, на Филиппинах одна девочка, филиппинка, вышла замуж за верующего из нашей церкви южнокорейца. 그 제가 물어봤어요. 너 여기 왜 왔어? 이렇게 물어봤어요. И приехала 한국에 왔어요. 네, 한국에 왔어요. Она, вступив в брак, приехала в Корею, и я спросил, для чего ты сюда приехала? 그랬더니 남편이 한국 사람이라서 한국 왔대요. И она говорит, ну это же естественно, ведь муж мой южнокореец, вот я и приехала в Корею. 그리고 필리핀에 있는 자기 부모님들
돈 보내주겠다고 약속했대요. И также, приехав сюда, на выезде, она обещала, что будет посылать деньги своим родителям на Филиппинах. 그래서 자기 한국에 시집 왔다 그러더라고요. Это и есть причина, почему эта девочка вступила в брак с южнокорейцем. 제가 복음 전하면서 그 사람에게 이렇게 말해줬습니다. Я передавала ей благую весть, и ей сказал: 하나님은 살아계시는데 그 하나님이 우리 인생을 움직이고 계신다. Бог, Он живой, и Он являет свое действие в жизни человека. 이 나아만을 아람을 구한 장군이 되게 하신 것처럼 Подобно тому, как Бог сделал так, чтобы Неиман, он стал военачальником сирийского войска. 그 옆에다가 이 복음 가진 소녀를 데려다 놓으신 것처럼 И подобно тому, как дал встречу вот с этой маленькой девочкой, пленницей Израиля. 여러분들을 이 한국까지 오게 하신 것처럼 Подобно тому, как Бог позволил нам приехать в Корею. 너도 하나님이 부르신 것이다 이렇게 말해줬어요. И я ей сказал, и точно так же Бог и тебе позволил приехать в Корею. 물론 그때는 이렇게 말하지 않았지만 Конечно, в то время я не так сказал ей. 그래서 하나님 너가 시집 온 게 아니라 하나님이 너를 한국에 보내신 거야. И я этой девочке, филиппинке, сказал: не ты вышла замуж по своему желанию, а Бог это сделал. 그때 저한테 물어보는 거예요. 왜 보냈니 자기를 그럼? 하나님이 왜 보내셨니? И, значит, она спрашивает: тогда зачем Бог меня послал сюда? 너 예수가 그리스도라는 거 알아? 물어봤어요. Я спросил: ты знаешь о том, что Иисус есть Христос? 모른대요. Он сказала: нет. 그래서 부르신 거야. И пастор говорит: вот поэтому Бог и призвал тебя. 예수가 그리스도라는 사실을 알 때 구원에 이른다는 사실을 알아? Ты знаешь о том, что когда человек верит в Иисуса, он получает спасение. 사단의 권세와 죄악의 권세가 끝난다는 사실을 알아? Ты знаешь о том, что разрушаются силы греха и силы сатаны. 모른다는 거예요. Она сказала: нет. 그래서 너 부르신 거야. И пастор говорит: поэтому Бог и призвал тебя. 그날 그분이 예수님 마음속에 영접하셨습니다. Она в тот день приняла в сердце Иисуса. 그리고 제가 기도 제목 하나 줬어요. И я ей дал одну молитвенную тему, 필리핀에 있는 부모님들도 이 복음 들어야 돼. чтобы и родители твои на Филиппинах тоже услышали благую весть. 그랬더니 알겠다 그러더라고. Она сказала: да, конечно. 하나님이 여러분들 한국까지 왜 오게 하셨습니까? Для чего Бог призвал нас в Корею? 여러분들 단순히 여기 돈 벌러 오셨다면 착각입니다. Если вы думаете, что приехали сюда для того, чтобы зарабатывать, это ошибочное мнение. 하나님은 분명한 하나님의 계획 속에서 여러분들을 한국으로 부르신 것입니다. Потому что у Бога есть точный Божий план на вас, и Он призвал вас в Корею. 그렇다면 하나님이 나를 한국에 왜 부르셨는가? Тогда для чего же Бог позволил нам приехать сюда? 이거에 대한 답이 바로 언약이에요. И ответ на этот вопрос есть завет. 하나님이 여러분들을 한국에 부르신 이유, 말씀 속에서 그 이유를 찾아내시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы через Слово Божие нашли причину, для чего вы находитесь на корейской земле. 하나님의 소원과 하나님의 뜻과 하나님의 계획을 발견한 사람, 하나님 반드시 그 인생 축복하십니다. Тот, кто видит Божий план, Его волю и Его желание, Бог, несомненно, благословляет. 이 성경에는요, 이 뒤에 이야기가 잘 나와 있지 않아요. 나아만 장군이 낫도록 소녀가 도와줬잖아요. Вот эта маленькая девочка, она помогла исцелиться от проказы генералу Неиману. 그러면 이 나아만 장군이 그 소녀를 그냥 뒀겠어요? Ну, как думаете, после этого какие у них были взаимоотношения? 얼마나 고마웠겠어요, 그렇죠? Насколько же он ценил ее? 아마도 성경에 나오진 않았지만 이 소녀를 굉장히 이제 상도 내려주고 굉장히 중요하게 여기고 옆에 뒀겠죠. В Библии не описывается дальше об их взаимоотношениях, но, наверное, Неиман, он одарил ее большими подарками, он очень ценил ее и держал у своего сердца. 하나님의 계획과 소원을 아는 자들에게 하나님은 응답 주십니다. Тот, кто знает Божий план и Его волю, Бог дает ответ.
또한 그 주변도 살아나게 하시는 겁니다. И делает так, чтобы и оживала не только жизнь этого человека, но и все его окружение. 최고의 응답과 축복을 누리는 우리 귀한 러시아 성도님들 되시길 예수님 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса благословляю, будьте теми, кто получает самое большое благословение. 제가 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리 귀한 성도님들의 인생 축복하여 주옵소서. Благослови жизнь наших драгоценных верующих. 하나님의 약속을 기억하는 한 사람이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы были тем одним человеком, который помнит завет Божий. 하나님의 축복과 응답을 누리는 인생 되게 하옵소서. Благослови нашей жизни и дай нам ответ. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 А 은혜와 сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 하나님의 언약을 기억하며 끝까지 응답받길 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который держится завета Божьего и желает получить ответ, 가정, 후대, 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом, потомками и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. Аминь. 감사합니다. 예배 마쳤습니다.